Доброго времени суток, дорогие друзья! С вами Каламотор Ветры и сам Ветры. Мы сегодня в гараже BMW и будем разбираться, откуда в BMW X5 E53 появился непонятный скрип. Именно в задней ходовой части появился непонятный такой скрежет, очень схожий по звуку со звуком поломанной пружины, но пружины все целые. И сейчас я покажу, какой узел этот скрип издает и как эту проблему мы сегодня решим. Итак, для начала послушаем, как это звучит. Вот такой скрип. Откуда он появляется? Это узел опоры пружины. Задняя пружина у нас куда упирается, там есть специальный узел. Такой шип, резиновая такая деталь, на нее сверху будет одеваться пружина. Но сейчас я вам покажу все более подробно, на месте, и мы разберемся, как это исправить. Итак, начнем. Вот что мы имеем. Вот как раз таки вот этот узел, на который я показывал пальцем, вот он и скрипит. То есть резиновая деталь, в которую должна упираться пружина, она просто-напросто стерлась. И как итог, пружина ложится на металл и начинает об него тереться и скрипеть. Мало того, что это чревато некоторыми следующими последствиями. Помимо того, что просто пружина трется и скрипит, также она может потерять точку опоры и сместиться. Сейчас я покажу. У меня с одной стороны это уже произошло, но благо ничего никуда еще не выпало. Итак, показываю. Может произойти вот такая фигня. То есть пружина смещается и начинает тереться об рычаг. Об верхний рычаг. Вот такая лабуда получается. То есть, короче говоря, вот это все. Сейчас мы будем изготовлять сюда шип. Шип будет изготовлен из высокопрочного пластика. И мы сюда его поставим. То есть вот этот узел, если у вас появляется звук поломанной пружины, скрипа поломанной пружины, то нужно искать именно проблему вот в этом месте. Но если у вас пружина целая, здесь пружина целая, просто износилась одна деталька. Итак, начнем изготовление. Неисправность мы определили. А для того, чтобы нам добраться до пружины и ее снять, или расслабить, для того, чтобы снять подкладку, из-за которого у нас происходит вот этот скрип, нужно снять заднее колесо. После того, как мы сняли колесо, поддомкрачиваем ступичную часть для того, чтобы снять амортизатор и расслабить пружину. После того, как мы открутили болт, который крепит амортизатор, начинаем слабить домкрат и расслабляем пружину полностью. Чтобы нам изготовить данный узел, нам понадобится кусок капролактана диаметром наружным в районе 100 мм. Внутренний диаметр, точнее это диаметр шипа, который вставляется в пружину, у нас будет 55 мм. И диаметр шипа, который вставляется в рычаг, у нас будет 30 мм. Изготовляем такую деталь, ставим ее под пружину. Забыл. Толщина именно самой прокладки получается где-то в районе 3 мм. Но я сделаю побольше. Вот, чтобы было как бы все это попрочнее и подольше. Ну, буквально сделал не 3, а 5. Это ни на что не повлияет. Вот, то есть вот такую деталь изготовляем, ставим ее под пружину, и скрип проходит. Какой материал мы будем использовать для изготовления данной опоры? Материал называется капролактан. Очень прочный пластик, применяется во многих видах техники в виде втулок, каких-то опорных подпятников и так далее. Очень классная штука. Итак, поехали. Acum mai rari lau in die Perschan, rum die Rohr, die
разобрано, и теперь можно проверить, скрипит или не скрипит. Стоит отметить, что данная проблема здесь с обоих сторон. Поэтому сейчас скрежет с этой стороны уже не будет, а там еще возможен. Все прошло. Мы вылечили его золотую ножку. Все получилось. То есть, все просто. Меняем данный узел. Можно изготовить самостоятельно, можно купить. Цена вопроса в районе где-то там 1000 рублей. Начинается где-то от 600 рублей. И там до 1500 доходит цена данного узла. Но можно купить, можно изготовить, не суть. Все изготовляется в гараже, если у вас некоторые есть оснастка. Если ее нет, проще купить, поставить и забыть на какое-то время. Но детали из капролактана будут намного качественнее и намного дольше ходить. А пока что, всем пока-пока. Мы все знаем, мы все умеем, но об этом не знаем. Помните об этом. Мы все можем сделать своими руками. Пока. Всем пока-пока.